Початку 19-го сторіччя у всій неозорій Російської імперії було всього п'ять університетів, і лише один із них на території України чи то пак Малоросії у Харкові. На цих теренах ще сильним був польський вплив. Імперську владу це дуже непокоїло. Поляки були народом бунтівливим, втративши наприкінці 18-го сторіччя власну державу, вони декілька разів повставали, намагаючись відтворити річ Посполиту. Тому цю групу ризику треба було нейтралізувати. І не лише військовою силою, але й ідеологічним тиском. Дивіться, сьогодні в київських історіях небезпечні іспити. Його окружали преподавателі і питали. Напівпрофесор, напівлюдина. З Вільського університету приїхала півтора професора загадки древньої науки. Фізика була філософія. Імпортні викладачі. Проще було німців Право на революцію. Постановили устраивать дебоши и впредь. Университет. Сегодня в Киевских историях. Початку 17-го сторіччя у Києві діяв києво могилянський колегіум. Згодом він отримав статус академії і став одним з найбільш шанованих навчальних закладів Європи. Багато випускників академії стали видатними політичними та церковними діячами. Потім Україну загарбала Росія і, блискучий колись виш, перетворився на навчальний заклад для підготовки лише осіб духовного звання. Величезний південно-західний край ще довго залишався без власного університету. Одной из причин, чуть ли не основной, того, что эти проекты реализованы не были, была позиция Адама Чартарыйского, который был попечителем Виленского учебного округа, которому тогда принадлежал и Киев. Адам Чартарыйским был поляком и, соответственно, настаивал на полонизации тогдашнего юго-западного края, к которому относится нынешняя Украина, и на полонизации, в частности, образованиями. Иными словами, он не хотел появления в Киеве русского вуза. Позиция имперских властей была прямо противоположна. Имперская влада планомерно выламывала польскую норовесть. В 1804 году заснували университет в Харкове. Рик потом российскую гимназию открыли в городе Кременец на Волине. Через почти 15 лет Зизи реорганизовали у ліцеї. Киевский университет стал шестым в Российской империи и вторым на территории современной Украины после открытого в 1804 году Харьковского университета. Власти с самого начала рассматривали Киевский университет как инструмент русификации было сказано, что университет, помимо обычных задач просвещения, должен воспитывать здешнюю молодежь, молодежь юго-западного края, в русском духе. В некой служебной записке 1838 года, уже после открытия университета, было сказано, помимо общих целей высшего образования молодежи, Киевский университет должен принять частную цель, давая юношам возвращение от Польши губерний высшее образование и вместе с ним русское направление образа мыслей и чувств. Таким образом, университет был антипольским проектом. Заснували виш у листопаді 1833 року. Цьому передувало височайше повеління императора Миколи I. Изначально, да, он был создан как бы на базе Виленского университета и Кременецкого лицея, да? Реально, если поднять документы, то из Вильнинского университета приехало полтора профессора, как я говорил, ну, а из Кременецкого лицея все оборудование всех лабораторий научных и все изначальный посадочный материал, все деревья были выкопаны в ботаническом саду Кременца и заложен в этот ботанический сад. Университет назвали на честь святого Владимира. В грудні 1933-го приняли статут университету. Уставом регулировались правила и нормы распорядка жизни самого университета, а также его учебная программа. Учебная программа по нынешним временам была достаточно серьезной. Юноши, которые желали вступить в университет, девушек туда не принимали, об этом речи даже не было. А юноши же должны были сдать экзамены, прежде всего, конечно, по закону Божьему, основной предмет в то время, по русской грамматике, словесности и логике, а также по латинскому языку, греческому языку, немецкому и французскому. За спогадами с участниками в перший час вступный испыт до университета был лишь один, сразу по всех предметах. Так что абитуриент садился, а его окружали преподаватели и пытали каждый по своему предмету. Однако на неофициальном уровне основным предметом, на который больше всего обращали внимание, был русский язык. Потому что, опять-таки, одним из целей университета было насаждение русского языка, и на него больше всего обращали внимание. Першими студентами університету святого Володимира були всього троє молодиків, яких призначили урочисту літургію з приводу заснування нового університету. Провів сам митрополит Євгеній Болховіцінов. Первое занятие в Киевском университете и церемония его торжественного открытия состоялись 15 июля 1834 года. День был выбран отнюдь не случайно, потому что это День святого Владимира, 28 июля по новому стилю, мы его отмечаем и сейчас. А само название университета Святого Владимира было выбрано опять-таки с прицелом на русскость этого университета, как на русификационное учреждение, потому что князь Владимир принес на Русь христианскую веру, православную веру. Три дні у місті продовжувало свято, бо були твердо переконані, що з появою тут університету з'являться нові бібліотеки, музеї, зросте престиж міста. Приїдуть нові люди, розквітне торгівля, покращиться життя. Якщо на сьогодні, то в найближчому майбутньому через наплив великої кількості людей Київ в один момент виявився перенаселеним. Город тогда был маленьким, население его было совсем небольшим, места в городе было мало, и комнату в Киеве в те дни дешевле, чем за 3 рубля в сутки, достать было невозможно. Для сравнения, еще через 10 лет после этого за 7-8 рублей, но не в сутки, а в месяц, можно было снять вполне приличную комнату. Современники вспоминали, что богатые люди были вынуждены ютиться по каким-то углам и буквально по сараям, потому что другого места, другого жилья в городе найти было физически невозможно. Мест просто не было. Спочатку занятия в университете проводились в трех орендованных будинках на Печерську, адже навчальный заклад властной территории не мав. Так продолжалось 5 років. Врешті йому виділили територію на околиці міста. В то время, когда строился Красный корпус, это место, которое мы сейчас воспринимаем как центр Киева, было не то, что окраиной, далекой окраиной. Город тогда был маленьким и весь располагался на нынешней территории, которую мы воспринимаем как старый Киев, возле Золотых ворот, Михайловского монастыря и так далее. Улицы нынешней Владимирской здесь не было. До работы запросили архитектора Викентия Баретти. За его проектом и заклали главный корпус университету, который сейчас называется Червоным. Вопрос о том, почему... Красный корпус выкрашен именно в этот цвет. Это довольно извечный вопрос. Существуют разные версии. Одна из них гласит, что, дескать, он был выкрашен в этот цвет в назидание бунтовавшим студентам. Но, по всей видимости, ближе всего к правде, достаточно простая версия. Красные и черные цвета – это цвета Ордена Святого Владимира, в честь которого и назван университет. Отсюда и такая цветовая гамма. У 1837 році затвердили генеральний план забудови Києва. Він передбачав розвиток міста на наступні 100 років. За цим планом проєктувалися нові вулиці, бульвари і будинки. Так виникла вулиця Володимирська, Бібіковський бульвар, тепер бульвар Тараса Шевченка. Інтенсивно забудовувалась Велика Васильківська. Береті ще не знав точно з якого боку червоного корпусу проляже Володимирська вулиця. Тому зводячи головний корпус, про всяк випадок перестрахувався. В июле 1942 -го года университет туда переехал хотя само здание еще не было закончено полностью его закончили в следующем 1843 году в то время в, поначалу красный корпус э, заключал в себе не только учебные аудитории но и общежития для студентов квартиры для профессоров а также такую важную деталь как э, карцер куда сажали провинившихся студентов в этом же корпусе находились православная и католическая домовые церкви, библиотека, а также университетская столовая. На облаштування университету вытратили величезные деньги. Лише по дворянства на потребы нового навчального закладу нараховали понад 900 тысяч рублей. Обучение в университете в имперские времена было платным. Существовал институт казенно-кошных студентов, которые обучались за государственный счет, все же остальные должны были платить. Плата за обучение была немаленькой. При прошении о поступлении в университет нужно было предложить 25 рублей в пользу университета, которая засчитывалась как плата за обучение за первый семестр. Коли університет тільки відкрили, він складався всього з одного факультету філософського. Він розподілявся на історико-філологічний та фізико-математичні відділення. Філософський, не в тому смислі, в якому ми це розуміємо зараз. тому що тоді і раніше, філософією фактично називали те, що ми називаємо наукою. Скажем, книга Ньютона по физике 17 века называлась Математические начала натуральной философии. Натуральная философия это не что иное, как физика. Поэтому под тогдашнее определение философии, любовь к мудрости, да, подпадала практически любая наука. Соответственно, не следует удивляться, что на этом философском факультете было два отделения историко-филологическое и физико-математическое. Так что физика была философией. Згодом появились юридические и медицинские факультеты, за какой-то час медицинский факультет стал отдельным институтом. А в 1850 году философский факультет все-таки разделили на историко-филологический и физико-математический. В составе этих четырех факультетов ⁇ историко-филологического, физико-математического юридического и медицинского, университет работал до самого 1918 года. Потом уже в советское время стало открываться гораздо больше факультетов, и число дошло до приблизительно двух десятков, которое оно составляет и сегодня. У первые годы большинство выкладчиков запрошивали из-за кордону, а властных кадров катастрофично не выстачало. На тот момент, извините, у нас как бы по Российской империи университетов было. Раз-два я общался. Что? Москва, Питер, Вильно. Все. Список закончен. Ну и польские. Ну, вот. Учитывая, как бы, ну, ментальные отношения, да, ну, проще было немцев пригласить. Тем более, что с немцами-то э, связи были очень сильные. Если уже, как бы, вспомнить, ведь многие, э, э, скажем так, знатные казаки, Левобережье Гетьманщины в 18 веке своих детей отправляли, по крайней мере, одного сына учили в университете, как правило, это были немецкие университеты, которых на тот момент было много. Багато кто из них не володів російською, тому викладав рідною а або латиною. Німецький професор агрономії Мерц мав конспект лекції, написаний російською мовою, і читав його, не відриваючи погляду від тексту. Тому, приходя на лекції, він мав конспект. и читал лекции, абсолютно не отрываясь от конспекта. Он не мог оторваться, потому что тогда бы он потерял строку и не знал, с какого места продолжать дальше. Если колокольчик, аналог современного звонка, который возвещал о перерыве, заставал профессора на середине слова, то профессор брал карандаш, отчеркивал в тексте место, где он закончил, и следующую часть лекции начинал с, со второй половины незаконченного им слова. Студенты приходили на лекции Мерца и, как правило, занимались там своими делами, а потом по ходу лекции потихоньку начинали уходить. Профессор не мог этого заметить, потому что он не мог оторваться от конспекта. Вступить до университет было сложно. Необходимо было не только близко сдать испытания, но и иметь чистую биографию. Среди всех документов абитуриенты надавали довідку от полиции про бездоганну поведінку, а христиане – свидетельство про хрещення. Останній документ був вельми важливим, адже у київських навчальних закладах мало вчитися не більше п'яти відсотків євреїв від загальної кількості учнів та студентів. Реальна цифра доходила до 20%. Тим не менше, за нормою, все таки слідили. Скажемо, в 1902 році євреїв було прийнято всього 7% із общого числа. Впоследствии норма была увеличена, но за ней продолжали следить, смотрели, сколько принято христиан, и евреев принимали согласно, сообразно этому числу, дабы норма не была превышена. У Киевском университете Святого Владимира неодразу удалось создать потужную базу подготовки антипольских кадров. Тут учились много польских юнаков. Они не забывали про свою сплюндрованную Россией батьковщину. У червні 1837 року у студентів вилучили вірші, у яких закликалось до боротьби за відновлення польської держави. Скандал виник величезний. начали расследование. Под одним из стихов его автор имел неосторожность оставить свою подпись. Докопались до автора, вычислили некоего казенно-кошного студента Станислава Стройновского. Его арестовали, и он назвал еще двоих сообщников. Таким образом, польский заговор в университете был раскрыт, но дело приняло серьезный оборот. Столь серьезный, что в августе того же 1837 года в Киевский университет прибыл никто иной, как государь-император Николай I. Император вважав за необхідне особисто контролювати в імперії абсолютно все. Він навіть затверджував проект спорудження гімназії в якомусь заштатному містечку, а тут Крамола в улюбленому університеті. Після розносу університетському начальству монарх вышел до студентів. Он смотрел в глаза каждому и, наконец, подойдя к одному, сказал, смотри мне прямо в глаза, Студент попытался посмотреть императору в глаза. Не можешь смотреть мне в глаза? Как твоя фамилия? Хонский, ответил студент. Откуда? Из Минска. Из Минска. Сразу видно, что поляк. Не можешь смотреть русскому императору в глаза. Совесть твоя нечиста. Мы не можем знать, что было совестью студента Хонского, но мы точно знаем по воспоминаниям, что он был косоглазым. Поэтому он действительно не мог смотреть императору в глаза. Император в гневе этого, видимо, не заметил, а никто из стоявших рядом не посмел объяснить самодержцу, в чем здесь дело. Тоже контроль за студентом университету был пустынным. Цим займався навіть особисто киевский генерал-губернатор Дмитро Бибиков. Незастебнутий гудзик загрожував серйозними неприємностями студенты было было практически гарантировано отчисление из университета, а чего доброго еще и сдача в солдаты. Бибиков пытался поддерживать порядок в, в том смысле, в каком он его понимал. Политика была категорически запрещена, Н, не, нельзя было не то, что говорить, а даже думать о политике. При этом интересно, что Бибиков закрывал глаза на всяческие шалости студентов, на, на какие-то их развлечения, пьянство, хождение. по дівочкам або щось такое он говорив: пусть дескать гуляють, пусть розвкаються, лишь бы не думали о політиці. Тож до загального курсу навчання ввели танці, малювання, верхову їзду та фехтування. За допомогою жорсткої дисципліни вирішили покінчити із традиційною студентською анархічністю. Проте ще довго кількість польських студентів встановила значну частину. Надо сказать, что контингент студентов в первые десятилетия, даже не года, а десятилетия существования университета был смешанным. Примерно половину студентов, вначале даже меньше, составляли православные, а остальную половину католики, в основном поляки. Более того, в красном здании университета было две церкви. В северной стороне была католическая домовая церковь, а в южной стороне православная. Так что имела место своего рода конкуренция и, естественно, всякие инциденты на, скажем так, межнациональной почве. Поляков Российская империя, говоря современным языком, притесняла. Навчання коштувало близько 100 карбованців на рік. Цена мала, але и не фантастична сума. Проте заповитную мрією кожного бідного студента было вчитися казенным коштом. В обмен на это они обязывались три года после окончания университета проработать на государственные учреждения. Это то, что нам знакомо еще по советским временам. Система распределения. Когда учились, то все бесплатно, но по крайней мере официально каждый студент должен был поработать на государство. Так вот. В 1840-е 50-е годы было приблизительно 25 казенно-кошных студентов, которые предназначались для учительского звания, то есть должны были работать преподавателями, а еще 25 студентов должны были работать гражданскими чиновниками сверхказенно-кошных студентов принимались так называемые пансионеры, которые поступали на полное содержание, на полный пансион, но должны были вносить за это деньги. На початок 20-го сторіччя у Києві вже діяло сім вищих навчальних закладів: імператорський університет Святого Володимира, політехнічний інститут імені імператора Олександра II, духовна академія, комерційний інститут, вищі жіночі курси, жіночий медичний та педагогічний інститут. Ті, хто закінчував навчання, могли продовжувати наукову кар'єру. Ученых степеней тогда в Российской империи было три. Кандидат, магистр и доктор. Именно в таком порядке по сравнению с сегодняшним днем кандидат и магистр менялись местами. На каждую ученую степень необходимо было сдать экзамены, а на докторскую степень, кроме того, защитить диссертацию. Сдавать экзамены на кандидатскую степень молодой человек мог тотчас же по окончании университета, на магистрскую степень через год после этого, а на докторскую степень еще через год, если, конечно, его научные успехи позволяли достичь такого уровня и выйти на, на уровень нужной степени. За первые три десятиріччя ступень докторів та магістрів отримали 80 людей. За наступні 20 років – ще 118. При этом шестерым степень доктора в качестве исключения была присвоена без защиты диссертации. В их числе Николай Костомаров, который в рекомендациях не нуждается, и Михаил Максимович, московский профессор, который стал первым ректором Киевского университета. Интересно, что диссертации, докторские диссертации, по философии могли защищаться только на латинском языке и писаться и защищаться. В других случаях, как писалось в уставе, может быть употреблен и русский. За царських часів університети вважали розсадником вільнодумства. У Київському університеті вільнодумство почалось із нелегальних польських гуртків. Їх розгромили, проте на заміну прийшли революціонери-нігілісти. Анархічність київського студентства проявилась під час першої російської революції. Тоді заняття в університеті припинили більш аніж на рік. В 1907 році безпорядки продовжались студенти. возбужденные революционными идеями, революционными лозунгами, устраивали всяческие мероприятия, акции, митинги, а в феврале 1907 года ни много ни мало захватили торжественный Зал, актовый зал, взломав при этом деревянные и железные двери, организовали сходку, на которой постановили, согласно официальным заявлениям, постановили устраивать дебоши и впредь. С точки зрения студентов, конечно, это были не дебоши, а борьба за свои права. Звісно, верховодов нашли и покарали. А сам университет на деякий час закрыли. После чего запровадили жорстку контрольную пропускную систему которая состояла в том, что на входе в университет каждый студент должен был сдавать свой студенческий билет и получать некий временный талон. По этому талону только он мог находиться в здании университета, соответственно, студенческий билет оставался на входе, так что в любой момент можно было выяснить, кто из студентов находится в университете. Выходя, студент сдавал свой талон и получал назад студенческий билет, так что студенты были такими своеобразными заложниками правил. Під час Першої світової війни університет святого Володимира ненадовго евакуювали до Саратова, бо існувала загроза окупації Києва німцями. Проте значно гірші часи для вищої освіти настали після розвалу Російської імперії. Тоді в Києві активізувався український національний рух. Місцеві українці стали вимагати, щоб мова викладання була не лише російською, але й українською. Університетське начальство та викладачі всіляко цьому опиралися. Професора обіцяли, що Малорусский быт и малорусские особенности это одно дело, это, дескать, позволять можно, но политическая окраска, которая при, придается украинизационному процессу, абсолютно недопустима. Украинский язык в университете может быть и может существовать, но не может речь идти о переводе преподавания на украинский язык или чем-то таком подобном. Короче говоря, университет пытался сохранить имперский статус-кво. Врешті до влади прийшов гетьман Скоропадський, і університет частково українізували. Гетьман був людиною конкретною. На солом'янці у будинку артилерійського училища відкрив окремий український університет. Некоторое время эти два учреждения соседствовали в красном корпусе на абсолютно паритетных началах. аудитории, время в аудиториях. финансы и все, что касалось хозяйственной деятельности этих двух вузов, делилось абсолютно пополам. Потом, впрочем, для Украинского университета было открыто отдельное помещение на нынешней Соломенской площади в здании военного училища, и Университет Святого Владимира опять обрел свой первоначальный статус. За декілька років громадянської війни университет майже не працював. Він то открывался, то знову зачинявся, перечікуючи лихоліття, У 1920 році замість університету святого Володимира почав працювати так званий інститут народної освіти однак це був лише початок радянських освітніх реформ.